ребята добрый вечер часов 9 вечера блин смотрите блин подошел к парню золотой человек смотрите бесплатно попросил у него ну знаете как ну вот, то есть я даже не знал что он ну, придбай, купит попросил у человека типа ну так хочется рыбки знаете то есть ну реально голодный иду домой Говорю, типа хочется рыбки ну типа нету возможности так ну типа голодные все дела Недолго думая, говорит, у меня налички нет, говорю, ну типа можно с карточки, я как знаю, типа зашел, говорит, одну хватаю, он типа, бери, типа рыбку, может две, говорю, а что можно, говорит, да, говорит, можно, хватает две, говорит, может быть тебе три, то есть представляете? Я впервые такое слышу, говорю, не, не, дружи, вот всего будет достаточно, кажешь, что, что вообще? Може, хліба кажу, ну я від хліба не відмовив, знаєте, пішов до хліба. Каже, кажу, що ще? Кажу, ну якщо можна, ну типу я вже сам спитав, тіп, молока. Молоко каже з рибкою, кажу, ну тіп, на ранок всі справи взяв молока. Кажу: ну якщо можна, це пляшка води. Взяв пляшку води, дивися. І сам запропонував пиво. Ви уявляєте, сам запропонував пиво, пиво, взяв двушку, пива, закарпатське, Вам зараз покажу чек. Вот это такая золотая людина, Лю люди, да помогают людям, я вам кажу, ну знаете как, кто следует за моим каналом, 238 гривен, человек не дал денег, но я у него и денег не просил, я попросил всего лишь одну рыбку, знаете, как... Ре реально хочется, вот знаете как, Рогнин сам чувствует, да, когда, ну типа хочется, вот реально хочется, денег не дал, зашел, с карточки все купил, еще спрашиваю, что у тебя еще, говорю, ну знаете как, ну... Я не то что не наглею, знаете, как бы ну просто ты... я искал все по акции, серьезно, это по акции, это по акции, по акции, по акции, а пиво он сам взял, сам взял. Он э, говорит, э, пиво. А я трошки типа с перегаром, конечно, выбежал, что с перегаром. Даже, кстати, как ну парни где-то 0 22-24. То есть помог золотая людина, люди, помогайте людям, вот серьезно, когда, вот знаете как, э, ну... Ну не знаю, как бы или анализируйте, кому-то, знаете, это чисто аля побухать, аля побухать, ну мне что, аля побухать или что, ну, кто следит за моим каналом, понимает, что не аля побухать. Вот золотая людина, хлопец, низкий клин, если когда-нибудь это побачишь, Ти ти краще, я тобі кажу. І він був з дівчиною, Ні, там дівчина десь була в стороні. вона потім вже підійшла. Кому вже виходить, кажу, це золотий хлопець. дівчина тримати за нього тільки що кажу, допоміг. Оце все придбав, розумієте.